Кто здесь? Кто здесь? Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова Школа выживания с Серегой Большаком. И сегодня я научу вас выживать. Вперед! Наша городская жизнь иногда приносит нам такие сюрпризы, что просто от всего происходящего, когда видишь колбасу по 1100, или когда выходит закон, в котором говорится, что собирать грибы теперь будет платно. Это ужас какой-то. Сразу приходишь в состояние стресса, негатива, злости и ненависти. Тогда наступает тот момент, когда пора идти в лес, уединиться с природой, поговорить с дятлами, с ежиками, кукушкой. А особенность очень хорошо помогает белка. Так что берите ноги в руки, идите в лес и успокаивайтесь. Потому что матушка природа нас не бросит никогда, в отличие от нашего правительства. Вперед! Это Школа выживания с Серегой Большаком. Выжить вопреки всему. Итак, первое, что нужно сделать в стрессовой ситуации в лесу, это немножко помедитировать. Понял, спасибо. Итак, мудрость этого пенька говорит, чтобы мы не рубили сук, на котором сидим, иначе придется худо. Так что, если у вас случилась какая-то сложная ситуация, не рубите сук, на котором сидите, а постарайтесь решить эту проблему и выйти из этой сложной ситуации с поднятой головой. Вперед! Вопреки всему выжить. Идя по лесу, обращайте внимание на различные вещи, которые могут вам пригодиться. Вот, например, остатки перьев птицы отлично может подойти для поплавка. Вот такая вот штукенция. Раньше их использовали очень часто и в письме, и в рыбалке. Так что берем. Стрессовая ситуация очень хорошо вылечивает крик. Так что чем громче вы будете кричать, тем быстрее из вас выйдет весь негатив и злость. Вперед! Это Школа выживания с Серегой Большаком. Самое главное, когда вы кричите, не забывайте, что вы можете привлечь внимание медведей. Поэтому будьте бдительны и предельно осторожны. Выжить любой ценой. Вперед!
Если вам по дороге встретилась сухая береза, то не забываем брать кору, чтобы в случае чего разжечь без всяких трудностей костер. Берем с собой. Это школа выживания. Выжить вопреки всему. Дятел! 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 Улетел дятел. Ну ладно. Пойдем искать кукушку. Кукушка, кукушка, скажи мне, сколько мне лет жить осталось? Мент родился. И то хорошо. За школой выживания. Ёжик, ёжик, ёжик. Нет ёжика. Дикобраз. Вперед, поищем белку. Итак, белку найти нам все-таки удалось. И она оказалась у меня в голове. Ну, эту белку мы возьмем с собой. Так что нам будет с кем поговорить и выговориться, и решить все свои проблемы. Вперед, это школа выживания. Так, почти избавившись от стресса, обязательно нужно посидеть у костра, подумать обо всем, еще раз проанализировать все свои ошибки, все свои отчаяния, расстройства. Поэтому наберем хворосту и подождем костер, посидим немножко у огня. Это школа выживания. Ну что, подготовим костер. Что, костер развести не получилось, но ничего страшного. Кажется, мы разбудили медведя. Пора сваливать отсюда. Ну что, друзья, данный видеоурок по выживанию подходит к концу. Я думаю, что он был очень полезным для вас, особенно для городских жителей. Так что берите на заметку, пользуйтесь. Это школа выживания. Вопреки всему, выжить. Вперед!